У каждого уважающего себя мужчину должен быть дом. Квартира – это не то. Квартира – это для тех, кто не понимает, что такое настоящая свобода. Стены впритык, соседи, шум – это не для настоящего мужчины. Дом – это территория, это простор. Свой гараж, свой дом, ни от кого не зависишь. Мужчина должен создавать, строить, контролировать. Квартира – это для тех, кто не готов к ответственности. Мужики покупают дома, остальные просто снимают коробки. Так дом или квартира? Напиши в комментариях.